Сейчас мы будем готовить пирожки. Вон 1 чайную ложку соли и 2 чайных ложки сахара сейчас буду добавлять. Всем привет! Сейчас будем добавлять твою дивизию. Да блин! Короче, 2 столовых, сука, ложки. Вот так вот делаю, вот так вот. Возьми. Ну, уже чайная была, сейчас столовая идет. Короче. Раз. Значит, 1 чайная соли и 2 столовые. Ну, еще, думаю, можно чуть-чуть. Все. Ну, сладкое дело. Короче, сейчас будет... Только, конечно, снимаю. Стакан. Нормально? Сойдет уже. 1,5 стакана. Вот 1. А надо подогреть ее. Да хрен уже. Ну, насрать у нас свой рецепт. Половина. Подожди, стоп. Стакан у нас должен быть 240. А у нас же 300... Ну, норм? Ну все тогда, все, вот этого хватит, то, что ты налила. Всё. Ну, выпью сама. Нормально. Сейчас 1 столовая ложка этого растительного масла. Молоко я уже выпила. Так, нужно как-то аккуратно. Ну, вот, все. Она капнула, скотина ты. Моих ног не видно? Нет. Ты уверена? Да. Ты снимаешь? Да. Кладем, сыпем, льем, сука. Раз. Так. Еще 5. Ну, еще 4. Мы дома нормально. Ноги Всё, видно, все в порядке. Так, чё, Да давай ближе туда. 3. 3. Вот он 3 как раз. Шарик этим. А? Ой, шарик этого круга плавает. Шарик там белая фигура. Все на полу уже. 4. 4? Не. 5 5-я. сейчас. И последняя, давай. Да ближе туда, что-то надо. Сейчас будут дрожжи. Сука, она все падает на пол. Падает. Сыпет. Капает. Капает. Так, у нас... Блин, у меня все руки в этой какой масло. Блин, почему тут нет отрывателя? Как люди будут отрывать? Ну, не у всех есть ножницы. Нужно найти ножницы. Так, 1, 2. 2 чайные ложки. 2 чайные, да. Угу. Конечно, ага. Угу. Просто сильно подробности. Это не знаю. Ну, типа. Хорошо то вовремя про стакан. Вспомнил. Ага. А то так сразу Раз. сказала, сколько. Просто классно. Угу. Сколько непонятно. Да, все мимо, почему бы и нет. Угу. Прям все на пол. Почему? Зачем туда надо было? Все на пол. Все добро. Оп. Красиво получается. У нас на глаз. Как было, так и продолжается. Уже просто 3-й раз. Ага. Раз. Ее вообще нужно просеять. Но у нас без сейки. Без сейки. Отлично, конечно. Всю красоту засыпали. Туда не влезет за столиком. Вместе. 3,5, а у нас тогда 2,5, да? Ну, пусть там. Программа на глаз, бля. Там что-то хрень нужно размешать. Половин. Ты где? Ага. Ничего такого. Сейчас Лиля будет мешать. Лиля, великий мастер пельмешки. Пельмешки, блин, какой-то. Это краски. Ну, осветитель. Оно падает. Немножко снег. Потом это все нужно накрыть пленки, нужно спросить, где пленка, и подождать. Спросите. У кого?
Ну, чем-то нужно накрыть, можно даже, в принципе, полотенцем, оно там подойдет, тесто к нам из полотенца выкинется, выйдет тщательно, это нужно все перемешать. Ой, это будет очень сильно долго. Сначала надо, чтобы оно не разлеталось. Ага, просто тарелки больше нет. Поэтому приходится в таких условиях работать. Но оно же превращается в тесто. Лилия Эдуардовна, скажите ваши комментарии по поводу нашей работы. Смешно. Весело. Интересно. Мы в прошлый раз не видели. Ага, но в этом разе что-то все это слишком спокойно получается. Снимать начали. Конечно, у нас уже вот тут вон бардак, там яйцо где-то у нас, вон там, вон оно. Это у нас повидло, у нас, по-моему, 200 грамм. Я не знаю, а это вообще 200 грамм баночка? Ну, вряд ли. Думаю, больше. Ну, написано, что 200 грамм или даже вообще вон 20. Ну, какой-то 20 вообще написано. Что непонятно. Это яблочное повидло, я вообще не люблю яблочное повидло. Поэтому, Вообще повидло. Что же. Да. Поэтому мы будем готовить с яблочным повидлом. Это же логично, правильно? Он уже у нас превращается в тесто. Когда Лиля перемешает, и мы его накроем, когда уже будем лепить или что-то смешное случится до этого, я вам сниму. А сейчас мы будем мешать, ждать, пока оно подойдет. Для вас это секунда, для нас это много. Ну, уже там проливается. Ну, проливается нормально. А Лиля тоже готовится. У нас каждую неделю кулинарная программа какая-то, серьезно. Готовим новенькое. Ага, конечно, там после каждого похода, после каждого приготовления мы ходим в туалет. Нормально бывает. Да, ну нормально. Ну да. Ну, съедобно, но... Ну, не совсем такое. Уже хорошо так получается. Угу. Вот. Лиля потом начала просто готовить себе на ручки. И делай. Ну, относительно. Старается. Готовит. Похоже на глину. Мне кажется, у нас мало этой муки. Тебе так не кажется? Там еще 3,5 стакана, мы только 2,5 сделали. Может, еще муку? Ну, Лена, по-моему, все-таки мало. Я не знаю. Ну, ладно, в принципе. Наверное. У тебя видео получится как-то горизонтально. Ничего страшного. Что она не перемешивается. Может, все-таки туда муку добавить еще? Ну, перемешивается просто. Какое оно должно быть, в принципе. Что у нас мало чисто. Ну, может, не будет, в принципе, много. Теперь Лиля руками. Мы слишком добавили много муки. Нам сказали 2 столовые ложки. Я добавила полкружки. Ну, программа на глаз продолжается. Да-да-да. Ну, так к рукам не прилипает. Ну, почти. Да, еще немножко. Там еще ей постоять. Блин, ну блин. Она говно же. Блин, ну чё? Ну же не должно быть так. Мы твои здесь. Ну что это такое? Как-то странно тесто у нас выглядит, не правда ли? Да, может. Ну чё?
Давай, скажи хоть что-нибудь. Ну, Конечно. Мы никогда не научимся готовить. В следующий раз мы будем готовить суши. выпечка не идет. Будем сладкую Ну, колбасу и хорошо. суши, да? Ну, так должно быть. Я не знаю. Мне- У нас программа, Может, наверное. наоборот, мало. Шурки. Конечно. Да я не знаю. Может, не должна так липнуть? Да, нормально. Она всегда липнет, в принципе. Да, блин, ее не так. Двумя руками между ног зажми тарелку и двумя руками. Там уже одной рукой нормально перемешалась уже точно. Да что ты ее слепываешь, это, меши и меши. Потом отколюпишь. Отколюпишь. Рука уже слилась. Веном, блин. Существовало. Ну, прям все более и более. Значит, так и должно быть. Ну, не, так, не надо уже. Тык-тык руками, хоп-хоп. И готово. Знаешь, что у меня рука просто вся. Я уже еле шевелю. Еще это нужно отмыть потом. Помоги второй руке. Не, ну я все перемешаю. Ну все, оно, наверное, уже... Да? Уже, наверное, все, раз оно такое. Ну, прям настолько, ну... И наоборот, оно должно быть же так, раз оно размешалось. Наверное. Вот такого. Ну, уже все, муки вообще нет, тут точно. Не, ну мука там есть, зачем с этого? Я имею в виду, сейчас тарелки ее уже просто вообще нет. Ну. О, Господи. Освобождаю пальцы. Ну, только не лепись, Кать. Ну, прикольно так. Ну, вообще, крем. О, Господи. Кремами не Ставьте пользуешься? свои ставки, у нас получится пирожки. Нет или может быть? Надеемся. Блин. Блин, ну ладно, в следующий раз реально суши приготовим. Или вообще шаурму. Шаурма от Ани, ха-ха. Мы к вам вернулись. Берем тесто, которое у нас... Оно прилипнет к рукам. Может, нужно взять молоко? Ой, молоко. Так. Мне нужно сделать вот так вот. Ну, Да, я не я знаю, помню. ну... Может, и так. Может, хватит, да? Нет? Мама говорила, да, доской размазать. Да не все на глаз, все окей, все будет. Больше муки и больше дела. Так вот берем кулаку. Скалку. Ну ладно, фиг с этой скалкой уже. Лиля покинула нас. Не, я смазываю мукой руки. Вы упали, извиняюсь. Там нормально. Вам хорошо видно? Нет? Ну, как-то вот, все. Извиняюсь, вы упали от такого тряски. Какого размера, блядь? На глаз. Ну, вот как я. Я не знаю, кого ты брала. Ну, какой вот. Берем Побольше? повинку. Ну, побольше. Ну. Да не, дай, стоп, уйди. Ну, пожалуйста, не трогай. Ты сама, знаю, типа, да? Ну, я же не могу размером. Вот.
Ну вот, я тебе место приготовила. Мгм. И сюда нужно будет этот... У нас на пол упало тесто, нам пиздец налили, ну ты идиот. Все, ну его нельзя налить, ну быстро поднял с пола, он считается упавшим. Клади его сюда. Хватит не обзывать, я ну, случайно упал. Блин, ну это лучше. Вы видели это упавший? Нет, ну ладно. Вы слышали крики. Делай На тут. крики обзывать. На крики тоже. Мне это неудобно идти свет загораживать, тем более. Ты меня не загораживаешь. Лучше будь тут. Не уходи от меня. Мне грустно без тебя. Я хочу быть с тестом. Немножко решила полетать. Делай подвигайся. Вот у нас до вот всё. У нас до вот этого. Вот сюда вот иди, чтобы тебя было видно. Еще. Твои руки должны быть. Насколько тоненько делать? Вот так вот, Даня. Широко тоненько как-то возможно помню. Кулинария от Ани, блин. Сейчас нужно как-то, блин, ну как? Ну вот так, ну как-то вылезь. Заткнись туда. Твою. Он сильно в руке. Он не хочет. Насколько тоненько делать? И что, вареник, что ли? Ты делаешь как вареники? Да нет, это просто тоненькая колбаска. Ладно, делай как вареники. Ну это не вареник. Спавило. От Ани просто. Заткнись. Я не знаю, надо еще раз плющить. Да нормально. Ну просто сколько тоненько он прям будет. Ну, посмотри толщину, я не знаю. Норм? Там не написано толщина. Я понимаю, толщина это на глаз делается. Ну, чтобы сильно много не было. Ну, он будет все равно разного размера. Нет. Все равно не слипается. Ну, блин, ну овца я. Надо серьезно. Ни хера не получается. Ну, быстро понял, там можно есть, но тут не съешь чисто. Конечно, ты весь пыль, блин, собрала. Да нет, он нормально. Да, немножко. Хорошо тогда на чертиночке. Короче, у меня, ну вот, эти вот, типа, все. Хотя я не уверена, может много слишком. Это много, наверное, да? Там сойдет. Не, оно же должно не залепиться, наверное. Или Там, как-то видишь, надо как-то залепилось. в середину. Оп. Два этих пирожка будут только. Выжили только двое. Один погиб первым. Логично, это же был первый. Не, ну, погиб в бою у тебя первый. Потом все. Нет, явно много. На, забери себе. Хитрая, конечно. Ну, много получилось. Я просто не знаешь, как. Много, да не тяни ты его. Да нормально он. Так, Он сойдется. и быть пусть порвать. Не бойся. Так, он твой нежный. Твой нежный. У меня более. Мужские. Ну да, такие жирные. А, нет, надо муку. У меня рука. Он иди ко мне, мне тут могу. Делюсь с тобой. А так,
На что это похоже? Вот это. Да, все на мою ногу. Это выглядит странно. Ну, типа, вот. Лодочка. Здорово. Тише, тише. Почему все на меня? Извини. Давай, пошёл. Манеж. Знаете, сколько время? Сейчас время 9:30. А, не, мы уходили, было 9:30, сейчас 10:30, наверное. О, на годинник похож, да? У Лили вон такой мясистый. Ещё побольше там. Немножко так. А все-таки поменьше он. Ну, поменьше, наверное, все-таки. Да ладно, слепится, как тот будет примерно. Примерно. Как вы думаете, уважаемые зрители и знатоки, получится ли мне собрать его? Давай попробуй хоть сама, хоть один сделай. Я тебе помогу. Или так стоит недавно. Она просто постоянно много начинки, и это я лоханулась. Ну как, не лоханулась, это хорошо, но просто она-то может разойтись. Муку побольше. Да, прям, прям Лили мне в ухо дует. Вдруг оно у меня остынет. Остынет. Я стою. Ворот далеко от твоего. Я слышу твою. Лиля. Посыпаю снегом. А, потом не мыться после тебя придется. Ну чё мыться, господи, всего лишь рука. Немножко руку. Немножко руку, немножко ногу. Голову там, может быть, уже там. Не. А, там волос. Осторожно. Я увижу. Он не хочет уходить. Иди. Уйди, это не наш. Иди, пожалуйста. Нас. Там уже не... Тоже слишком много. Давай в этот пойдем. Да, блин. Она сейчас не хочет уходить. Да нормально, все хорошо идет. Ну, типа. Ладно. Да. Дырочка. Что-то помогу. Если нас смотрят великие кулинары. Вы, конечно, Смотрите. да. У нас это парикмахер. Сторону серую. На лепешки получается. Куда ты взяла еще? А формочка готова. Не, ну давай сама, серьезно. Туда-сюда. Ой. Туда-сюда. Нет, это не надо туда-сюда. Логично. Ладно, пускай оно такое будет, да? Люди, как вы думаете? Скажете, слишком много муки, куда?
Я знаю. Ну что делать, да? Ты ложись. У нас места не хватает. Да противень-то большой. Лиля, нет. Давай, вот это вот мне, а этот сама уже делай. Ну, да, я смотрю. Давай, ходи. Нет, давай ты. Ну, у меня не получается их Да сколько получится. это Давай, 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 сделаю. давай, давай, давай. Чуть-чуть Мгм. сделай и слепишь. Это большой. Меньше. На тебе вот этот вот лепи. Не, ну давай, серьезно, без шуток. Возьми. Этот будешь или этот? Вот. Хитрый. Вот сама пишет, то рассыпется. Ну, сыпется-то вниз, а не на меня. Ну, сука. Полотенце. Да, полотенце я смотрю, не зря постелила. Что поделать, если по левому фронту? Он тоже бьют. Нас Ну, бьют, такая мы вот. летаем. Смеемся и плачем. Почему такое толстое тесто? Господи. Нужно подготовиться Такое. час. Сделай тоньше. Или ты его уже отбила, давай. Не надо мою руку вот сюда. Все-таки помоюсь. Зачем мыться просто водой? А там зачем людям вообще в принципе мыться? Нет, ну господи, это просто мука. Водой там сполоснул. Просто ногтя. С локтя, с ноги. С головой. Это, вообще это все просто тряхнуть можно и все. И с головы тоже. Да на голове ничего нет у тебя, господи. Ну придумайте. Я тебе не делала. Ну вот сейчас я только что сделала. Ничего у тебя не полетело туда. Конечно. Да. Ссоры в эфире. Ну надо придумать то, чего нет. Отлично. Ну, только немножко не сходил. Годится после муки. Конечно, да. Отрава прям все там бьет. Растягивай, растягивай. Это младенцы, понимаешь? Не прости. Тесто. Кусочек какой-то полетел. Это сопля. Конечно. Это часть. Ну, часть немножко этого дитя. Давай, давай, у тебя все получится. Угу. Видишь, получается. Это нормально. Быстро движение руки. Ну вот, видишь, Лиля свой рецепт.
Теперь это дырка. Просто у нас разные. Я не верю, что что слепилось. Помоги, я теперь провози его. Не как варенье другое. Пирожок какой-то. Да, у нас есть пирожки. Ну, я видела. Ну, один все-таки так, пирожок. Вот вы просто За посмотрите, вот просто вот настоящее художество, твою же дивизию, это все я сделала. Ну просто нихера, ну твою ж мах. Вот ты выше. Нормально, да. Он будет отличаться от всех. Можно? Извиняюсь, пожалуйста, кто-то был в наушниках. Глубоко извиняюсь. Он весь в повидле. Ну, пирожки с повидлом. Ну, Сейчас нам нужно яйцо от желтка делить. Яйцо. Ну, короче, это нужно как-то ответить. белок от желтка. Желток должен остаться внутри, а белок должен вытечь. Да-да-да, вот так. Аккуратно. А нам же наоборот нужно. Нам же нужно им промазать. Прикинь? Нам желтком надо промазать. Белком. А, желтком. А это желток? Вот это? Да. Я ж помню, что желток. Видите это, да? А, нет. Ну ладно. Ну, короче, вон. Нет? Вот. Получилось, короче. Что это было? Нет. До этого именно когда делать. Короче, у нас желток немножечко растекся. А я его целым кинула просто сюда. Я не кинула, он упал. Положила. Надо же было его взбить. Ладно. Ну, оно не... Жидкость должна превратиться. Мне кажется, у нас мало желтка. Просто... Да, у нас мало желтка. Мы возвращаемся с вами в эфир. Короче, берем. Я попытаюсь. Ладно, нет, не попытаюсь. Он уже не так будет видно, ну вот. Я полезла. Вам будет слышен просто звук. Ну, это пипец. Лиль, я вызываю тебя. Лиль! Короче, вот как-то получилось. Вот желток второй, он падает, он капает. Да-да-да. Я вижу тебя, мой родной, на руку. Хоп. Надо его теперь это взбить. У нас жалко, что белок нет. У нас сбивалка есть, но... Короче, вот. Возьми телефон. Его. Ну, короче, вот, как видите, в домашних делах. Всем дела, да в делах. У нас желтки разные, или тоже пропитанные. Короче, руками, вот видите. Хоп. Все с любовью. Пипец какой-то. Не кулинар. А, ну что-то утекает. Это первый Лилин, кстати. Который я с трудом дофильмировал. Фирма ловала. А, который с треугольником? Вот так Именно тоже. мой. Вот он. Ну, не знаю, нормально или много столько. Лепешки. На глаз. Хорошо, не только сверху промазан. У нас, кстати, духовка еще сейчас включенная, не знаю, хорошо. Ну, прогреется как раз хорошо уже. Ну да, почему в шкурке в яйцо не кинуть? В яйцо. Ну, что можно. Ложку только не забудь. Блин, этот мазан, не домазан, перемазан. Пожалуйста, поделись с другим.
Ну блин, оно теперь будет с привкусом яйца. Все. Посмотрим.